Короче, белые субарики, там целая парковка белых тачек, смотри. Ага. Именно чисто белых. Краснодар. Вот это вот, собственно, и говоря. Это он. Это просто это вот он. Круто, блин. Че, погнали? Погнали. Погнали. Все легенькое, простая. Ну, окей, клево. Мясную лазанью. Устроим мясную лазанью. Надеемся на ваше понимание. Приходите на концерт. Преодолевайте расстояние ногами. Йоу. Хака, зафристайлил. Фух, я сам от себя немножко. Да, мы с этой мурашки. Итак, дорогие любители природы, мы в клубе «Белка и Стрелка». Скоро начнется концерт. А это представители диджейской и организационной структуры. Пойдемте посмотрим. Мне снится море. Они в бизнесе, доля. Мне снится туман, а не дымно. Это все сон, а не были, но оно есть. Что-то такое всегда, я это где-то в себе храню. И это не сон, это как постоянное дежавю. Все то же самое, но в месте, где это вообще все не канает. И поэтому немножко есть время, вот, знаешь, понять, к этому подготовиться, запомнить вот это состояние и запомнить факт, что самое главное — это вот спокойствие в душе, в принципе. Другого нет. Самое важное. Очень суетная, от подсветки айфона у нее мешки под глазами. Что-то говорит. Любит одну за одной, в каких-то шубах и шопингах с головой. Она не видит дальше своих сисек, пену сиськи, зато сделано зашибись. Все разговоры приторно сладкая вата, одним словом, очень типовато. Узкая специальность, чисто в темноте на громкой тусе. Силиконовая фея из мира иллюзий. Если б я хоть час такой продержался, я бы же сам в себе сомневался. В штанах похолодело от мысли на эту тему. Да прикинь, думает Алтай где-то в Африке. Далеко не уедешь в таком трафике. Стоит в пробке с самым пузатым папиком. А если не хочешь быть дурой, Краснодар, спасибо большое за это офигенный прием, за гостеприимство. Е-е-е.
за улыбки, за улыбки, которые Краснодар, солнце краснодарское нам дарит. Это был офигенный концерт, спасибо за энергетику, спасибо организаторам, Белка и Стрелка. Всем респект, всем нашим! Спасибо за все, даже за то, чего не может быть, за то, что телом и душой я живой. Я не разучился верить, я не разучился верить, я не забыл, как мечтать, как мечтать. Перед глазами, как будто кометы сгорают столетия. Успей спеть скорее, давай зажигай.